Всем привет, с вами я, Влад, и сегодня я вам расскажу про сайт RichBirds. Это такая игра с выводом реальных денег. Здесь можно заработать реальные деньги, сидя на своей, так сказать, не грубо говоря, попе, и заработать денежек. Как же это сделать? Здесь вы покупаете птиц, которые несут вам яйца, которые вы продаете и получаете серебро. А серебро обмениваете на реальные деньги. Нажимая заказать выплату и все. И то есть там заказываете выплату на Payer, Kiwi, Яндекс.Деньги и так далее. Здесь есть зеленая, которая несет 100 яиц. Сейчас это одно серебро. Есть желтая, которая несет 6 серебра в час. Есть коричневая, которая несет 32 серебра в час. Есть синяя, которая несет 140 серебра в час. И есть самая крутая, это красная, которая несет 800 серебра в час. Вот. Перед тем, как вы зарегистрировались здесь, вам дается 1000 серебра. Вы покупаете одну зеленую птичку. Также вы можете нажать «Птица в подарок», вступить в официальную группу ВКонтакте Rich Birds и получить еще желтую птичку. Коричневую вы можете получить, если вы пополните, ну, то есть уже за свои деньги, либо же ждать. В общем, также лично от меня бонус. Смотрите, вы заходите по ссылке в описании на вот это, регистрируетесь и вкладываете сюда хотя бы 10 рублей. И я вам, то есть, даю какую-то птичку по рандому, то есть я выберу, то есть от 1 до 5, то есть вот это 1, вот это 2, вот это 3, вот это 4, вот это 5, да? И при вас в рандомайзере выберу для каждого, то есть кому какое число выпадет рандомом. То есть, например, выпадет 3, я вам даю одну коричневую птичку. Вот. Так что переходите по ссылке в описании. Проект платит, все отлично. Здесь есть игровая зона. Вот. Также здесь есть обменник. Вы, то есть, когда продаете яйца собранные, у вас идет 50% на счет для покупок и 50% на вывод. И то, что у вас на выводе, вы можете поменять на счет для покупок. Вот. И при этом получив еще плюс 10% в подарок. Вот, сайт реально платит, всем советую, участвуйте в моей акции. Она продлится до ноября. Вот. Ну а на этом все. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока. Переходите и зарабатывайте деньги, ничего не делая. Всего лишь вам нужно зарегистрироваться, вложить сюда деньги, купить птиц и хотя бы раз в месяц или в неделю собирать яйца и продавать их. Ну а на этом все. С вами был я, Влад, на канале Заработок на Rich Birds. Всем удачи, всем пока.